Тебе нужно сейчас с помощью рта распаковать эту коробку. Но у меня нет зубов, папа. Быстро открывай. Мастер Оксанец. Ой, молодец, Кирюша. Мистер Кирилл, сейчас надо открыть коробочку и наконец-то посмотреть, что там находится. Охуеть! Ебать! Ты открыл дрочильню. Ой, Кирюша, а что... Магнит, магнит! Магнит. А что это черное, Кирюша? Да, что это? О, молодец.